С вами программа «Наше здоровье» и я, Ирина Шкода. 26 червня, день борьбы с наркоманией. И, конечно, первый сюжет нашей программы посвящен именно этой теме. Назовите, пожалуйста, себя. Александр Николаевич. Э, откуда вы? Из Кирового Расскажите, пожалуйста, э, вот тот опыт, который вы имеете уже по поводу наркотиков, когда это впервые случилось, э, в связи с чем и... Э, из чего? Я имею в виду, какой препарат вы начали принимать? Инъекционный наркотик в 1996 году. А какая доза была? Полтора куба. Как быстро вы стали принимать э, систематически? Ну, в течение месяца. В течение месяца. Mm. Э, скажите, э, насколько у вас проявлялся вот этот вот физический синдром, то есть ломка? В чем это проявлялось? Расскажите те все жалобы. Ну, это болезненное состояние очень, это трудно рассказать. Но Разрешите. очень болезненное состояние, состояние приходится ложиться в больницу, когда начинаются уломки. А вы пробовали самостоятельно бросить? Пробовал, но не получается. Сколько дней вы могли без наркотика? Ну, максимум три дня. А в чем проявлялось? Что? Вот расскажите, боль в каких местах? Почему это нетерпимо? Нетерпимо, потому что боль проявляется в суставах, в спине. В голове, в общем, ну, трудно объяснить, да. Но... Жидкий стул, насморк, чихание. Да, да. И... Э, сон. Как ваш сон, как долго он восстанавливался? Сон восстанавливается после ломок в течение месяца. Э, когда вы впервые обратились в наркодиспансер? Где-то в девяносто девятом году. Это было принудительное, у вас были проблемы с милицией или это было ваше добровольное желание? Это было добровольное желание. Потом, после этого лечения, как долго вы держались и почему вы снова начали принимать наркотики? Продержался пару месяцев, потом снова потихонечку опять залез, потому что это ну, болезнь такая. Какие у вас планы? Вот вы проходите курс лечения, в дальнейшем вы возвращаетесь домой, или у вас есть цель какая-то в реабилитационный центр с психологами поработать или где-то уезжать? Нет, я возвращаюсь домой, устраиваюсь на работу, меня уже берут на работу. У вас не было проблем с милицией? Были. Чем они закончились? Ну, чем закончились? Тюрьмой. Сколько бы были в местах лишения свободы? Три раза. Три раза. Общий срок? Лет семь. Скажите, все-таки такой длительный период спокойствия, три года вы не принимали, там же в местах лишения этого нет. Сколько вы потом держались? Вот вы возвращаетесь на свободу. Все-таки три года это очень хороший срок. И почему вы снова срываетесь? Ну, не Ой. знаю, так получается. Полгода продержался, потом потихонечку, потихонечку опять. Но вы же знаете, что потихонечку не может быть. Это снова будет определенная зависимость, снова будут большие дозы, неприятности. Надеюсь, что не будет, а вот получается вот такая вещь. Кто вы откуда? Игорь, я с Кировограда. Возраст. Мне 43 года. Так, Игорь, расскажите, пожалуйста, с какого года у вас возникла проблема наркозависимости и при каких обстоятельствах, если не секрет? с конца 94-го. Обстоятельства были, друзья затянули в это плохое дело. Так, что именно вы... <связывали> э -э опий, опий, э маг, вот это опий. И как, ну, пригласили, не хочешь попробовать. Вот э вязался, попробовал, понравилось. Сразу это, и так и пристрастился помаленьку. Потом начался криминал, так как денег не было тюрьма неоднократно. Немножко а как вы лечились? С 95-го попадал, привозили тоже на 2Б, и сам приходил лечиться. Нормально лечат, хоть э, легче, помогают врачи. Желательно, да, чтобы не самим, потому что многие некоторые страдают, не знают, как помочь себе и тому подобное. Для организма это очень плохо. Так, вот теперь как раз поговорим, насколько это плохо. Вот э, как бы давайте вспомним, какие сначала были ощущения позитивные, да, почему вы все-таки подсели на это, и э, какие потом негативные ощущения, обломки и прочее. То есть вот дайте нам и плюс, и минус в ощущениях. Сразу кажется, да, попробовал, кажется, что хорошо там, приятно, поговорить тихо-то, покурить, по... вот. Это движения, действия какие-то, а потом со временем, когда нету где взять, попробовать, становится плохо, крутит суставы, в организме плохо, ну, это для... Плохо, просто плохо встает и ничего не можешь с собой поделать. Надо постоянно искать, что-то где-то мудрить, и э, идет это все воровство. воровство, из дому воруют, у родителей выпрашивают деньги и... Ну, так, в принципе. Скажите, какие у вас были потери по семье, по работе вот в связи с этим увлечением? По работе, да, много. Э, и терял работу из-за этого, так как нехватка не времени, нехватка денег, э, обманы начинаются, то больной, то еще что-то. Ну, с семьей, с семьей не терял, нормально все. Вот так. Они вас поняли, вот как они... Нет, как конечно, они... плохо было, но жена меня понимала по-своему. А, конечно, понимаю сейчас, что очень плохо было для семьи, также и для ребенка. Лучше все пошло, эти все деньги шли на ребенка, на семью, чем на наркотики тратил. Скажите, вот когда вы говорили, что плохо себя ощущаешь во время ломки, ну, для людей обычных это непонятно. Вот давайте опишем какие-то симптомы, почему это вот невыносимо, то есть потому что как бы сложно воспринять тому, кто этого не пробовал. Опишите вот все таки вот эту там ломку классическую. Депрессия, суставы ломит, крутит, головная боль, нервоз. Не, ну, да, нервничаешь, неохота ни с кем разговаривать, постоянно мысли об одном, и состояние бьет по больным местам. Если есть в организме, например, какой-то больной орган, оно на него восприимчиво отражается. А скажите, вот, кстати, какой у вас был режим приема э, наркотика, то есть как часто вы его принимаете или принимали? Было по-разному. Было такое, что и по 5, по 6 раз в день, в зависимости как были деньги. А так обычно три раза четыре. Вот так. И также и дозы повышаются и повышаются. Начинаешь с малого, а чем дальше, тем все больше и больше надо. И нужно деньги искать, и это постоянно ищешь, ходишь, что-то смотришь, украсть или еще что-то. Или где-то что-то, постоянно надо что-то где-то искать в таком плане. Скажите, вот на сегодняшний день какое у вас психологическое состояние? Вы попытаетесь это бросить, или вы как-то минимизируете? То есть какое у вас внутреннее решение поэтому? Самое такое, что не наесть, бросить и все больше никогда не это, потому что с возрастом уже понимаю, что семья, жена, ребенок и работа самое это главное, и трудно жить сейчас и так, а если еще с наркотиком. Это вообще невыносимо, просто и необъяснимо, так как постоянно нужны деньги, и это криминал, постоянно связан с криминалом. Себя настраиваю на самое лучшее, что может быть только, чтобы больше не употреблять их и не связываться ни с чем. Мы прослушали эти сумни споведи. Почему это так важно знать? Чтобы вы никогда не повторили их помилок. Сегодня мы розпочинаємо цикл сюжетов, захворюванням заболеваниям сердца, и магистральных судин, в частности, кардиологического диспансера, эндоваскулярного блоку. Тут вы имеете возможность обстежитися на наисущественнейшем уровне. Виталий Антоиж, расскажите, пожалуйста, о работе эндоваскулярного блока. Географический блок у нас занимается несколькими направлениями, так углубленно. Первое, конечно, самое важное направление ⁇ это кардиологическое, то есть все, что связано с сердцем. Ну, продиктовано это, наверное, спецификой того, что мы находимся в кардиодиспансере. Поэтому 200 пациентов за этот год, которые прошли через наши руки, это в основном те пациенты, которым обследовалось сердце и сердечно-сосудистая система. Также мы весьма активно занимаемся направлением нейроэндоваскулярной хирургии, то есть все, что связано с головным мозгом и с сосудами, которые идут к головному мозгу. Этим у нас занимается э, наш э, талантливый нейрохирург Кирилл Петрович Орешников. И э, планируем мы, в общем-то, достаточно тесно заниматься э, темой периферических сосудов. Э, в будущем этим будет заниматься отдельный хирург, я не буду пока называть его имени. Но думаю, что практически все области, те, которые мы можем охватить, мы в недалеком будущем охватим своим вниманием. Расскажите нашим телезрителям, как попасть к вам на прием? На прием попасть достаточно легко, каждый понедельник, каждой недели в поликлинике с 9 до 14. 0.0 ведется прием специалистами блока. Это принимаю я и Кирилл Петрович Орешников. Он в основном ведет прием, если проблемы связаны с какими-то неврологическими расстройствами. Я в основном специализируюсь на кардиологии. То есть в любой момент, в принципе, по понедельникам вы подходите. Сначала вас консультируют специалисты поликлиники, и после этого вы попадаете к нам. В случае потребности, если есть какие-то вопросы, и вы не можете подойти в понедельник, пожалуйста, в любое время подходите. Единственное, что могут быть неудобства, поскольку мы заняты на операции. Но никому мы в консультации не отказываем. Пожалуйста, обращайтесь. Есть ли какой-то объем до обследования, перед консультацией у вас? Или все обследования могут быть проведены на базе кардиодиспансера? Областной кардиологический диспансер имеет достаточно сильную диагностическую базу. Практически весь спектр необходимых обследований мы можем провести на нашей базе. У нас есть возможность выполнять и доплерографию сосудов на УЗИ-аппарате эксперт-класса и работает достаточно талантливый молодой врач, который это все делает. У нас есть возможность, если это касается сердца, то проводить практически полный спектр и холтеровское мониторирование, и велоэргометрические пробы, и через пищеводную электрокардиостимуляцию. То есть практически пациент, который к нам приходит, он может быть полностью обследован на нашей базе и в случае необходимости дальше прооперирован тоже у нас. Если же, собственно, нам не критично, да, если у пациента есть обследование откуда-то из другого места, то мы всегда можем на них опираться и принимать их результаты. Сколько времени длится пребывание в стационаре при этом обследовании? Это инвазивное обследование, которое проводится в условиях операционной, поэтому э, пациент находится в стационаре не меньше трех дней, поскольку один день требуется для дообследования второй день выполняется непосредственно процедура, и еще один день как минимум пациент находится под наблюдением. Поэтому не менее трех дней. Максимально это где-то около недели, десяти дней. Кирилл Петрович, расскажите, пожалуйста, какую помощь вы можете оказать пациентам, страдающим заболеваниями головного мозга? В нашем аппарате в ангиографическом кабинете мы можем оказывать помощь двум группам больных с сосудистыми поражениями головного мозга. Значит, первая группа больных – это больные с атеросклерозом, то есть с бляшками, сужениями э, сонных артерий, которые перенесли в свое время или обширный ишемический инсульт, или только это заболевание начинается, и у больных это проявляется транзиторными атаками, когда временно э, слабость возникает в руке, в ноге или в половине туловища, а не менее лица, э, когда возникают неоправданные скачки артериального давления, головокружения, ну и другая подобная симптоматика. Вторая группа больных, которыми мы можем помочь и помогаем, это больные с врожденной аномалией сосудов головного мозга, так называемые артериальные аневризмы, артериовенозные мальформации и патологическая извитость сосудов, которые питают, собственно, сам головной мозг. Расскажите, пожалуйста, нашим телезрителям о сути этой методики, как она проводится, в чем заключается. Значит, суть методики заключается в том, что мы Задачей нашего исследования является наиболее точно увидеть состояние сосудов, питающих головной мозг. Для этого производится их катетеризация, то есть вводятся тонкие специальные для этого созданные катетеры, вводятся непосредственно к месту поражения, к сонным артериям, соответственно, или к позвоночным артериям, к любому сосуду, который питает головной мозг. Вводятся эти катетеры, и по ним вводится специальная жидкость контраст. То есть эта жидкость прозрачная, под рентгеном она непрозрачная. Соответственно, мы видим, можем получить снимок сосудов точно так же, как по нему течет кровь в режиме реального времени? Этот метод наиболее точный и принят золотым стандартом во всем цивилизованном мире. То есть погрешность десятой доли миллиметра в размерах исследуемого сосуда. Кирилл Петрович, каким именно людям, с какими заболеваниями вы можете оказать помощь? Самая большая группа больных, которым мы можем помочь, это больные с сосудистыми поражениями сонных артерий. От этих заболеваний, от ишемических инсультов, это буквально одно из первых мест заболеваемости и летальности, инвалидизации трудоспособного населения. Поэтому эта группа больных очень большая. То есть все больные, которым повышается давление, больше 160-180 мм ртутного столба, больные, которые когда-то перенесли Ишемические инсульты эти больные должны быть в обязательном порядке э, обследованы у нас для того, чтобы определить тактику дальнейшего лечения. Потому что медикаментозное лечение зачастую неэффективно. Для того, чтобы вылечить или помочь этому человеку, нужно прежде всего его обследовать. То есть посмотреть состояние сосудов и ушей, головного мозга, найти причину. А найдя причину, мы сможем наметить путь для лечения этого больного. Обязательно ли человеку дожидаться того момента, когда произойдет инсульт, или есть какие-то показания, симптомы, когда человек уже может обращаться к вам? Естественно, дожидаться этого не нужно. В Европе стандартом обследования принята ангиография у больных, у которых больше 40-45 лет. Когда-то были жалобы или впервые возникли жалобы на нарушение координации, на слабость в конечностях, на головокружение или любая другая симптоматика мозговая, которая у них есть, то есть ангиография входит в стандарт европейских рекомендаций по обследованию наряду с ультразвуковым исследованием сосудов головного мозга, томографией головного мозга и ангиография тоже входит в стандарт обязательных обследований больных, у которых возникла симптоматика. То есть эти больные должны обращаться к своим невропатологам, кардиологам по месту жительства и при выявлении такой симптоматики. Больные направляются для более глубокого детального обследования к нам, потому что только у нас на ангиографе, только в нашем лечебном заведении мы можем наиболее точно посмотреть состояние сосудов и определить необходимость дальнейшего лечения. Или консервативного, или оперативного. Если оперативного, то, то в каком виде будет происходить это оперативное лечение. Это насколько легко переносится данная процедура пациентами? Процедура это довольно безболезненно. Она не такая простая и доступная, как, скажем, рентгенография или электрокардиография. Для этого исследования, которое делаем мы, обязательно госпитализация в стационар. То есть это не амбулаторное исследование, человек не может после этого сразу пойти домой. Больных мы готовим к этому исследованию, то есть анализы в обязательном порядке, система свертывания крови, сопутствующая патология выявляется, если они есть в других органов и тканей, другие заболевания хронические больной к этому готовится. Это все происходит в условиях операционной ангиографа, в стерильных условиях. По сути, это небольшая операция, это такое инвазивное инструментальное исследование. По ощущениям больного боли никакой нет. Все происходит под наблюдением мониторов, анестезиолога, другого персонала. То есть довольно большая группа людей участвует в, в этом исследовании или в операциях, если, когда они проводятся. По ощущениям больного они не больнее, чем внутривенная инъекция или внутривенные инфузии. А есть ли какие-нибудь противопоказания к проведению данного исследования? Главным противопоказанием является непереносимость йод, содержащих лекарственных веществ, потому что тот контраст, который мы вводим для визуализации сосудов, он состоит в своем составе, включают атомы и молекулы йода. Второе – это хронические тяжелые запущенные заболевания, декомпенсированные, когда собственно говоря, никакую из таких манипуляций, подобных ангиографии, проводить нельзя. Нашим телезрителям также интересно узнать, это только обследование или еще и лечение? Естественно, обследование это только в первую очередь. Основная наша задача это оздоровить людей. Работа сводится к тому, чтобы не повторился, не было повторного инсульта у тех больных, у которых он был, или не допустить инсульта, у которых он зреет, и вот-вот и наступит без нашего вмешательства. То есть этот аппарат создан изначально для операций на сосудах, в том числе сердца, головного мозга и крупных магистральных артерий. Лечение в чем заключается? Значит, мы, коллектив нашего отделения, всегда участвуем во всех возможных нам нашему вниманию конференциях, которые проводятся и в Украине и в ближнем, и в дальнем зарубежье. То есть мы стараемся действовать по европейским и мировым канонам в системе эндоваскулярной помощи. Поэтому раньше превалировало, конечно, количество операций открытых. То есть выявлялась патология на ангиографах этим способом, но больше, больше этих проблем решалось путем открытых операций. То есть разрезалась артерия, грудная клетка или шея, убиралась эта бляшка, и Производилась пластика артерии, восстанавливалась ее проходимость. Сейчас вся мировая европейская тенденция идет к тому, что сокращается количество открытых операций, а все больше операций эндоваскулярных. Почему? Это более сложные, более технологические операции, но медицина развивается, эндоваскулярная медицина это одна из, одни из самых высоких технологий в медицине. Поэтому количество открытых операций уменьшается. Для больных это, это лучше, потому что эффективность не уступает одна другой. Но больному не проводится наркоз. Это операции, как правило, длительные, тяжелые. Наркоз это, это, это всегда влияет на остальные органы и системы. Нет такой травматичности, нет разрезов ни больших, ни маленьких. То есть, все, все что мы делаем, это прокол диаметром не более 2-2,5 мм. Соответственно, выход этих больных они все, все больные, все тяжело больные и все с тяжелыми проблемами со стороны сердца и сосудов сердца или головного мозга. Поэтому переносить такие манипуляции им легче. После наших операций практически все больные встают и ходят на следующий день. После открытых операций это может тянуться неделями. А к работе они возвращаются и того дальше. Покажите, пожалуйста, на каких-то конкретных клинических случаях все то, о чем мы только что говорили, чтобы телезрители могли своими глазами убедиться в эффективности данной методики. Значит, на данной ангиограмме мы видим правую сонную артерию, общую сонную артерию больного с атеросклеротическим поражением и сосудов сердца, и сонных артерий и почечных артерий. То есть яркий пример, когда бляшка суживает просвет сосуда. это внутренняя сонная артерия, которая питает соответствующую половину головного мозга. приводящий диаметр такой отводящий такой диаметр, а в центре мы видим, что практически полностью за счет атеросклеротического поражения, Сужен сосуд. Соответственно, мозг получает меньше крови, соответственно, меньше кислорода, глюкозы, других питательных веществ. И в этом месте очень большой риск образования тромбов. Значит, вторая группа больных, которым мы помогаем, стараемся выявлять эту патологию и оперировать ее, это больные с врожденными аномалиями сосудов головного мозга. На данном снимке мы видим больного с гигантской аневризмой головного мозга. Это мешок, это патологическое выпячивание сосуда, частично заполненное тромбами. Стенка этого образования очень тонкая, она не имеет всех слоев, которые имеет в норме артерия головного мозга, поэтому риск ее разрыва и обширного кровоизлияния колоссальный. То есть наша задача это все выявлять и исправлять. Или перекрывать кровоснабжение этих патологических образований эндоваскулярно, чем мы и занимаемся, или если эти поражения очень большие или в жизненно важных частях головного мозга находится, тогда эти больные отправляются для открытого оперативного лечения, то есть трепанации и сечения патологического образования с восстановленным нормальным кровоснабжением по здоровым сосудам головного мозга для его питания. Пример больного с атеросклеротическим поражением правой почечной артерии. Выявили при обследовании мастеноз грубое сужение почечной артерии. У больного это проявлялось стойкими повышениями цифрами артериального давления, которые плохо купировались стандартными медикаментозными препаратами. В ходе операции микропроводником проходится место сужения. Если бляшка перекрывает полностью сосуд, то пробивается этим проводником, формируется новый канал. В зону сужения вводится стенд. В свернутом состоянии мы видим рентген-контрастные метки и свернутый стенд. Позиционируется на уровне патологического сужения, затем раздувается под давлением от 10 до 20 атмосфер, разрушается бляшка и восстанавливается проходимость сосуда, его первоначальный диаметр. Соответственно, органу вновь хватает крови, кислорода, и его работа восстанавливается до первоначальных показателей. На сегодня все. С вами была программа ⁇ Наше здоровье ⁇ И помните, здоровье ⁇ это ваш найцінніший капитал.